Ой, блядь, заебись. Ну вот, опять зима. Дедуля, там первый снег. Бежим на улицу. Стоять, блядь. Вот. Стоять. Быстро домой. Блядь, а я хотел сегодня с Кузей погулять. Кузя тоже не пойдет на улицу. Кузя дохнет от холода. И Кузя, и пчеленок, и Мила. Все дохнут. Я никогда не увижу своих друзей. Ну почему же никогда? Через 3 месяца ты уже сдохнешь. Зимой нельзя быть на улице. Застудишь бубенчики. Ты же мог замерзнуть. Я побежу. Дедули, сижу в одеяло, и мне совсем не холодно. Зимовье гусениц. И почему наш гомик так далеко? Ко-ко-ко-ко-ко. Вы здесь гуляете? Мы здесь мерзнем. Мы замерзнем. Кузя дохнет от холода. Через 3 месяца ты замерзнете? Привет, бабуля! Привет, дедуля! А можно Вупсинь и Пупсинь у нас немного поживут? Я так и знала, что ты гей! Не, хуйня! Ого! А что ты делаешь с цветочками? Я из них выжимаю масло, чтобы попа не поросла. К сожалению, это были последние цветочки. Но ты можешь вырезать шершуля мочки. Я из них выжимаю сок. Беру тебе сок. Раунд! Что это на полу? Что здесь происходит? Ребятки, вы попасали. Пираты, слушай мою команду. Драть палубу. Есть, капитан. Можно нам с вами подрачить? Чего, блядь, вам? Не спаса, никакие пираты не получится. Так что идите, куличики, скалипите. Сука. Доброе утро, лунная хуйня. Пора умываться. Нони? Омае ва му синде иру. Все как обычно. Дедуля, мне снился сос. Что у нас сегодня будет гость? Какой гость, кака? Ёбаный рот! Откуда взялась такая большая баронка? Капа, на нашей территории какой-то незнакомец был расшипает по нашу... Пойди и объясни, чтобы он почистил и угости его моим пирогом. Не, нихуя! Стой! Только не туда! Моя капа! Я спасу тебя, только моя... Спасите! Спасите! Ты кто такой, сука? Держись, капа! Твой славный рыцарь! Ёбаный в рот!